как я бы проголосовал за Януковича? Ну, батьки твои, мабуть, голосовал. Я не знаю, голосовали о них, я у них не спрашивал. Так я тебе скажу, что выбрал Януковича в 2010 году. Привет, ты о чем общаешься? То, о чем человек со мной общается, то я и с ним общаюсь. Зазвичай говорю с москалями. Ты, да, я, я не так понимаю, из Украины, да? А? Ты, я так понимаю, из Украины. Ну, я с Донецка. Ты с Донецка. Файно. Донецк это Украина для тебя. Для меня, Донецк, это Донецк. Ну, это Украина. Не, смотри, я 8 лет. Смотри, мне было 8 лет, когда началась война. Я же запитал. Сейчас Донецк? мне 20. Донецк, это мне Украина. уже Чё это будет. Украинская, русская, динейровская. Мне можно мне спокойно пожить с водой и со всех. Mm. Как думаешь, можно мне пожить или нет? Ну. Ну, можно или нет? Ну, не треба было работать. Это то, что вы там робили. А кто робил? Я вообще. Я при чем здесь, если мне было 8 лет, а это я это хуйня начала как, Каким боком я вообще тут ну, А что твои батьки говорят на эту Я бай... не знаю, я у них не спрашивал, ем зачем мне интересоваться уже. у них. Те у, те все... бай... у всех абсолютно разное по понятие, что какой Донецк. Им... Им нравилось, как было типа При Януковиче, допустим. Им mm -hmm. хорошо жилось при Януковиче им нормально живется. Так же самое, кто сейчас Путин, Россия, мне вообще... А что им... Януковича, а Януковича не выбрали и там у себя? Я, я при чем тут? Скажи, я при чем? Я выбирал. Ну ты как местный. Ну хорошо, я местный. Как я мог проголосовать, когда там Януковича убирали? В каком году? В 2010. -м. Мне было... Мне было... Пять лет не было. Угу. Ну как я проголосовал бы за Януковича? Ну, батьки твои могут голосовал я не знаю голосовали они, я у них не спрашивал так я тебе скажу что выбрал януковича в 2010 году. ну у -у -у -у. а потом кто был Порошенко был правильно ну. а что не сподобалось чему люди э, пришли в ополчение у вас на Донецке без понятия вообще почему тут ну, так как? случилось а... это вообще знат ну а зачем мне это знать я не хочу даже в это лезть мне вообще я хочу просто спокойно жить свою жизнь, зарабатывать себе на деньги, путешествовать куда я хочу, но я не могу этого делать. Понимаешь? У меня был Twitch канал. Uh -huh. Знаешь, почему мне его забанили? Цикаво. Потому что я стримлю с санкционной территории Донецкой Народной Республики, а вот твича правило то, что нельзя с нее стримить. И мне uh -huh. прилетает бан uh -huh. спустя два года. Uh -huh. Правило существует три года, uh -huh. получается, и мне бан дали только спустя два года. Uh -huh. И прикинь, ну какая у меня реакция? Это мое было хобби. Читая я на него все тратил, я в него вкладывался, и это было мое любимое дело, в которое я вкладывался, реально. Я даже после бана я реально пустил слезу, потому что меня отобрали, по сути, и забанили по той причине, по которой я, вот, я ничего не могу с ним сделать. Я нахожусь в этой стране, и я ничего не могу сделать, но прилетел бан, потому что кому-то захотелось начать войну, и я теперь виноват в этом. То есть у меня отобрали, считай, ну, mm -hmm. мое любимое дело. Mm -hmm. А почему ты не выехал за мои же... Потому что я не могу выехать. У меня находится вся семья тут. У меня находятся тут бизнесы. У меня тут тренировки. Я тренер. И ну как мне выезжать и все терять? Типа, ну мне это не хочется. Мы жили тут, потому что... Ну, ну да да нет нет да будет светло знаешь типа прилетит ну а что поделать если прилетит у нас нет выбора типа у нас тут все бросать за... же при под какой владой жить че под украинскую мне мне без разницы честно вот мне без разницы не знаю кому как там родителям не родителям но мне пай, вообще было бы все но равно обмежены в праве А почему ты туди, ну дивуешься что так отбывается Я не удивляюсь, мне типа все равно, я говорю, мне все равно, кто. Ну, я кажется, все одно, якщо ты сидів там плакав, кажешь, слезу пустил. Я плакал из-за этого Твича, из-за <кхех> моего ну, хода. Ну, ну. Ну. Ну, так це ж протизаконна дія була: відокремити частину України, взяти під контроль, і утворити не у... незаконну. А при чому тут Україна? якщо як як меня забанили, потому что санкции на ній лежат. Тому що це частина території України, яка окупована Росією, розумієш? Ну да ну. При не сяду, давайте на чем зети. Ти живеш на цій території. Ну, я понимаю. Mm. Тому ти, ты і при тому. Я ну, помню. Туди, туди правильно плакав, получається, так. Да? Mm. А як ти думаєш, чому люди повиїжджали з Донецька, наприклад? Чому повиїжджали? Mm -hmm. Думаю, що їм життя не нравилось, скорее всего. Что мне подобалось? Жизненно не нравилась. А тебе все целаштовый? Меня, да. И зараз. Мне вместе все нормально. Ну, в поревнянии с Конечно, 14... с конечно с хотелось бы. Би... после уроку и писать 2014 уроку. Да было краще. Ну, я же был маленький, откуда я знаю. Где? Если б я... А, а ты, когда в... маленький, ты навичуваешь? Ну, разницы, да, что там... А как я могу вичувать разни... ну, разницу, если, мой. типа, ну... Ну, давай так. До 22-го руку, после 22-го руку. Вообще разницы ноль. Просто, начали Мой район вообще в целом... Какой район? И все. Какой район? Петровский. Донецка. Донецка. А как думаешь, через что? Почему? Угу. В смысле, почему? Потому что война началась. А кто распочал? Ты думал, про це? На, началось, так скажем, то, что началось. Специально военное, как не говорится. Я пытаюсь, через Что что. значит через что? Ну кто вынен? Из-за чего? Изначально много кто вынен. Ну, слухаю, кто. Если смотреть, там уже 14-й год начала. Так это был початок 14 век, абсолютно верно. Кто воен? Ну. Кто, кто начал? А кто начал по... в 14 а году? А кто Ну, Но кто начал? Так я же тебя пытаюсь. Ну, я у тебя спрашиваю. Я, я вот не знаю, ну, допустим, не я знаешь. хочу тебя спросить. Ты не знаешь. А я хочу куповав... твою точку зрения а узнать. Кто окуповал пивоостров, знаешь? Кто-кто? Кто оккуповал -кто? Кто пивоостров? Пивной остров? Полуостров. Кто оккупировал? А, я думал, пивоостров. Не, не знаю. Не знаєш А ні. хто зараз контролює півострів? Без поняття. Не знаєш А хто контролює Донецьку, Луганську область зараз? так Поняв. Дурня включив. Тому, тому я тобі скажу: не будеш мати ти майбутнього там в тому, де не Не будеш мати води ні, ні холодної, ні гарячої Будете ви там другосортними для росіян, розумієш? ти Думаєш так. Я впевнений, це ж показує практика. Ну, может быть, да. Вас даже до России не пускают, без каких-то там кордонов или каких-то. Почему не перед... пускают? Ну, я не Спокойно знаю. Спокойно выехал, из Донецка, поехал в Ростов, будет. куда надо. Через кордон проехал? Просто, просто типа проверить. Просто, просто да, даже, даже не проверяют, ты просто, просто проезжаешь. Просто... Уже просто... нет такой а границы, а как которая была. В... А на а там кордон, скажи мне. Потому что война идет. Потому что война идет. Войны не будет и не будет границы, я думаю. Да. А коли звільнять Донецьк, побіжиш в Росію? Коли що? Коли звільнять Донеччину, побіжиш в Росію. А ти думаєш, його звільнять? Я впевнений в цьому. А, ну так до побачення. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.